Всем привет, с вами опять я, Мистер Кот. Это мой второй гайд. Сегодня я вам покажу, как сделать хороший камин, которым не будет видно, как вы, например, поджигаете. То есть, как все делали. Беру в конце раздатчик. Вот, например, вот сейчас покажу вам камин. Вот. С той стороны будет у нас сам камин. Ну, вот такой вот. Так, образно говоря, так вот красивенько сделаем. Беру тут как? Беру тут, вот он, адский камень. И тупо тут раздатчики. Можно, конечно же, и по-другому сделать. Многие об этом знают, многие нет. Но я вам покажу, как это сделать. Сейчас мы сами сделаем с вами, образно говоря, камин. Так. Надо же сделать же побольше. Немножко побольше. С этой стороны так, с этой стороны так же самое. С одной стороны будет затушаться, с другой нет. Так, теперь. Так. Так. Мышка. Так. Вроде бы 4, да, 4. И тут 4. Так. Так, теперь. Сделаем сейчас вот так вот. Немножко места. Так, возьмем вот так вот. Так. Так, здесь же надо убрать, чтобы не видно было. Теперь вот так вот. Оп. Так, теперь. Здесь сделаем тоже кирпичи. Так. Давайте. Раз мы делаем все для красоты. Вот. Все ставим сюда кнопочку. Так, теперь берем раздатчики. Они нам все равно пригодятся. Они от нас далеко никогда не уйдут. Но вместо спичек мы будем ставить фаерболы. В комментариях напишите, кто знал об этом таком вот, что вместо спичек фаерболы ставить, и сквозь стены они пролетают. Кто об этом знал? Напишите в комментах. Вот тут вы сами уже подбавляете, сколько вам хотите огненных шаров, фаерболов. И, как говорится, работаем. Так, вот так вот сделаем. Так, теперь так вот проведем. Так, ага, я поставил вот где. Блин, и некому было сказать, что слишком высоко поставил. Надо было же вниз. Ну, котик. Приплыли. Вот. Так. Ну, немножко ниже будет. Все. Теперь. Оп.
Вот, камин наш готов. И прикольно. Ну, тут мы сделаем с вами саму трубу, куда будет она уходить все. Так. Для красоты поделаем. Хоть это уже и не нужно, но сделаем. Так, вот так вот. Вот нам и труба, а там дальше как хотите. Делайте высоко, не высоко. Ну вот. Правда, большой камин получается. Больше самого дома, который мы сами обычно строим в хардкоре. Так ведь? Хардкорный же получается это. Так, получается. Так, нет, надо все надо, чтобы было гладко. Так, теперь так вот закроем. Ну вот все. Каминчик наш готов. Большой, но компактный. Так. А я построю пока дома. Я так, нет, дома я не буду строить. Не буду. Надоело. Так. Пойду-ка я к жителям. Житель, поставь лайк и подпишись на мой канал. Помоги мне. Хорошо, мистер Кот, я вам помогу вам. Молодец. Дай пятюню. Ой, извини. Я руку тебе не сломал. Да нет, пойдет, все нормально. Ну ладно. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Пока.